Загадай мне вперед, что нас ждет в году грядущем? Мы встречаем Новый год! И под бой курантов снова, как и каждый Новый год, все мечтать о лучшем будем? Мы встречаем Новый год! Как и в детстве, веря в чудо, каждый здесь подарка ждет. Вместе с Дедушкой Морозом мы встречаем Новый год! 2016-й все проблемы заберет и запрячет их подальше. Мы встречаем Новый год! Нас в году 2016-м счастье и удача ждет. И в отличном настроении мы встречаем Новый год! Вокруг елки снова дружно поведем мы хоровод. Нам вернуться в детство нужно. Мы встречаем Новый год! Кризис нас уж не пугает. Очень сильный мы народ. Пусть год обезьянки наступает. Мы встречаем Новый год. А сейчас мы, словно дети, отошли от всех забот. Что сказать на всей планете? Мы встречаем Новый год. И дальше все дружно будем говорить просто Новый год. Хорошо. Если до 6 утра не ложится спать народ, значит, у телеэкрана он встречает Новый год! И, конечно, этим утром не увидит он восход. Утром люд храпит усталый, несмотря на Новый год! Если пусто в магазинах, куплен самый старый плод, значит, будем объедаться дружно мы на Новый год! Если в зеркале сегодня обнаружил ты живот, значит, целых 2 недели ел и пил за Новый год! Если стал вдруг намечаться к новой жизни поворот, значит, все сбылись желания, что шептали в Новый год! Ну, мы поздравляем всех с наступающим Новым годом, шаловливые обезьянки!